Дима Григорьев был всерьез расстроен. Так неудачно все складывалось, ну просто какая-то черная полоса. А ведь еще совсем недавно сколько надежд и планов. Полгода назад ему попалось заманчивое объявление. Солидная компания, работа по специальности, отличная зарплата, социальный пакет. Позвонил, ему задали пару вопросов и сказали, что можно приступать с завтрашнего дня. Офис неказистый, сотрудников немного, компьютер едва пыхтел от старости. Но Дима подумал, что внешний блеск ни к чему. Экономист по образованию, он занимался какими-то договорами, и назвать это работой по специальности было сложно. Зарплату через месяц ему не заплатили. Обещали вскоре рассчитаться, но прошел еще месяц, и Дима понял, что новая работа – это мыльный пузырь. Дальше все было достаточно нервно. Он уволился, подал в суд о взыскании денег за 2 отработанных месяца, суд выиграл, и вот у него на руках исполнительный лист. Дима отправился в службу судебных приставов. Там жизнь кипела. Звонили телефоны, люди входили в кабинеты, выходили, о чем-то говорили на ходу. Его направили сперва в кабинет номер 2, но там никого не было. Потом подсказали, что с исполнительными листами в 5-й кабинет. Около двери стояла очередь, которая за полчаса не сдвинулась. Какая-то женщина сказала, что приходит уже в 3-й раз. Такое времяпрепровождение в Димины планы не входило. В прошлом году на день рождения отец подарил ему карту А2 Грант Европейской юридической службы. Как-то не было причин ею воспользоваться раньше, а тут Дима понял, что, пожалуй, это тот самый случай. Набрал номер, быстро обрисовал ситуацию. Консультация была исчерпывающей, хотя заняла буквально несколько минут. Юрист поинтересовался, известно ли Диме, в каком банке открыт расчетный счет его бывшего работодателя, и рекомендовал обратиться с исполнительным листом непосредственно в банк. Дима последовал совету и через день уже получил деньги. «Кажется, черная полоса закончилась», — подумал он. Разумеется, с картой А2 Грант не может быть иначе.